Всем привет! Появился у нас самокат, это ЕС-2, и вот в нем стоит комплект доработок от Ивана. Эта штука вот предназначена для того, чтобы не рюфтило, не скрипело, но чтобы этот комплект установить, нужно рассверлить родной алюминий. Не надо так делать. То есть изначально тут не было демпферной резинки, тут звенело что-то, и начинают ставить люди вот такие комплекты. Видите, то есть он умирает. Как бы, и это не совсем правильно. А вот эта часть так вообще отлетела, нафиг стерлась, верхняя. Этот комплект пока, вообще эта штука несет зло. То есть, несмотря на то, что люди хотят сделать лучше, производя такие комплекты, дорабатывая, получается хуже. Потому что вы, когда рассверливаете, вы стачиваете алюминий. Я вам скажу так, родного амортизатора там 700-800 километров хватает, вообще выше крыши. Как бы, и, возможно, даже больше. А вот этой штуки тут, самокат столько не проехал, скорее всего. Что прямо, то есть, вообще тоже тут прилично проехал, но вот, это можно посмотреть, например, по передней покрышке, косвенно. То есть, да, она стертая, значит, километров 800. Либо чувак шлифовал без остановки. Есть несколько вариантов, как это могло быть, но вот, и одеваются вот такие вот пыльнички. Когда вы одеваете такие пыльнички, я вам расскажу, что происходит. Вот сюда попадает вода, и она там киснет, то есть она не испаряется. То есть когда эта штука открыта, вы по воде проехали, занесли домой, просушили. Когда вот сюда попала вода, вы проехали по воде, то есть она туда попала, приехали домой, вы не просушите. Она вот тут будет киснуть внутри. Вон видно там даже какие-то следы ржавчинки или еще. Короче, в обычном варианте все просыхает, в этом варианте ничего не просыхает. Не просыхающая штука. Вот. Вернемся к этой штуке. И если когда у вас изнашивается амортизатор, вы его просто замените на Аксело. И все, катайте на акселовском. Накроется Аксело, замените еще раз. Это произойдет через фиг знает какой пробег. Это очень большой пробег. И то есть так накрывается только когда вы гоняете, то есть протачивается, изнашивается алюминий, когда вы катаетесь по бездорожью или по дождю, по грязи и так далее. То есть если вы в солнечные дни катаетесь, эти пробеги не в счет. Ничего не происходит. Самое главное, это правильная смазка этого узла. И тогда у вас все будет окей. Не надо ничего не будет промывать, мыть и так далее. Работает, вот мы дорабатываем эти части, и в принципе все нормально. То есть опыт показывает, что правильно сделанная работа, и можно забыть на очень долго, что здесь что-то нужно делать. И особенно не надо это вот рассверливать. Это просто трата времени и ресурсов. То есть, аксел амортизатор сюда сложновато поставить. Я просто сравниваю вот это, то есть доработка. Это надо разобрать, вот это просверлить. То есть, опять же, то есть, либо заплатить кому-то, либо потратить время самостоятельно, заплатить за эти втулки, за их доставку, и потом что получить? Вот такую какую-то фигню. Аксела бы стояла, чтобы, там даже лучше стоит этот амортизатор, чем родной. И очень отлично работает. Так что наш совет всем: делайте правильно, да, либо ставьте Аксела, если у вас изменился, либо, то есть это не решение вопроса. То есть не стоит делать изначально, вот типа пытаться сделать лучше, чем есть с завода. Заводского очень надолго хватает. Проблемы были только когда вот тут из завода не было резинок. То есть, и проблемы связанные со звоном. То есть эта пружина звенела, потом ставили резинку, она перестала звенеть. Вот и все. Такие ужасы. Но это еще не все. В этом самокате, то есть люди, скорее всего, не сами ставили эти доработки, обратились в сервис, не в наш, конечно же, где вот мы, допустим, сюда поставили болтики, но я вам скажу так, тут нет резьбы, и в процессе работы там эту резьбу убили, как бы, то есть я не знаю, для чего люди это делали, но резьба ушаталась, и вообще тут все ушаталось, видите, тут пришлось, то есть тут потерянная часть креплений, уже стоят винты на фиксаторе, тут мы используем фирменные Loctite продукты, Permabond. Передние винты уже усилены из нержавейки, тоже через шайбы, потому что в этом, пока крутили туда-сюда, в алюминии уже появились канавки. Ну вот мы сюда поставили красивые болтики. Вот что там стояло. Вот такие мастерские в Минске. Ну не наши, конечно же. Как тут показать? Короче, вы поняли, да? Вот на такие винты закручивают, какие-то из мебели выкрутили, там, советские, из шкафчика, вкрутили в ваш самокат за ваши деньги. Просто иногда возникают такие вопросы у людей, в частности, даже вот у этого клиента: блин, а что так дорого-то? На самом деле недорого, то есть, возможно, просто неохота отдавать, но
просто смотря за то, за что платят люди, как вот это было очень дорого, вот это дорого, вот это все дорого теперь становится. Вот так вот. Короче, удачи всем на дорогах, берегите задний мортер, делайте все правильно. Всем удачи, всем пока.